Всем привет, ребята! Сегодня мы будем гулять в игру за метель. Но это не настоящая, а в такую типа игру будем сейчас гулять. Мы сейчас седаем в УАЗик. Сейчас по рации балакаем. Теперь мы будем ехать. Да. Едем, ребята. Ну, вышли мы. О, нам надо туда показывать идти. Ось тут таке ПП було. А як тут пройти? Ну, типа бігать шукати. Так, йдемо сюди. Угу. Угу. З тим розібралась. Тепер треба якось сюди. Ребята, пишіть в коментах, хто гуляв цю ігру, як тут сюди прийти. Ми будемо поки що проходити. А также советую канал Бейдер777, Артурка777, канал Beach Beach і ще мій канал. А Матвій Таранченко, ще мій там канал ще є, на який ми знімали покатушки на Карпатах. Ладно, давайте шукати, ще нам його відкрити. А если, может тут надо создать УАЗик и быть? Ну, тут что сейчас последнее. Что есть? Ну, как, ребята, это пройти? Стоп, мы тут. Ну, бачите, таке ПП. Тут, ребята, тут обход есть. Сейчас мы пойдем, ребята, в обход. Я по карте побачу, что тут есть, а тут обход. Идем. Там, ребята, где-то дом.
Что это такое? Смотрите, ребята. Понятно, ребята. Всем пока-пока.